Вот что бы ты выбрал, стоя на термине, без паспорта и без дня рождения, без бабок, блядь, без нихуя. Вы, мои дорогие, попадаете в ограбление в Риме. И у вас есть два пути: мечта или бегство. Тут вам придется сыграть в игру. Вот представьте, город вечной истории, вкуснейшего кофе, тирамису и идеальных карманников. Это Рим. То место, где я должна была переживать сказку о своем дне рождения. Но вместо этого столкнулась с кошмаром, который буквально поставил меня на колени и, возможно, поставит на колени вас. Потому что сегодня я предлагаю вам не просто послушать мою историю. Я вам накидаю варианты, которые у меня были. У меня были два варианта, как поступить и пройти этот этап. И я предлагаю вам прожить его так, как вы считаете, как бы вы поступили искренне, как бы вы смогли совладать с этой ситуацией. Поэтому, да, мы разделим на две сценки и две вариации, и вы посмотрите, насколько вы способный малец и способная малышечка. Первая сцена – это утро Патриэль. Место какое? Это вокзал Рома Термини в Риме. Это железнодорожный путь и есть, естественно, утренний сумрак. Время где-то 5-6 утра, пятница. Вот ваш крупный план на встревоженное лицо ваше на фоне суета вокзала. Мимо проходит много людей с чемоданами. Люди, которые рядом с вами сидели, не знают, куда пропал ваш рюкзак, когда вы отвлеклись на пару минут, чтобы найти, сделать себе поездку, как двигаться дальше, потому что завтра вы отправляетесь в Иорданию, потому что, через 2 дня уже будет ваш день рождения, и вы хотели отпраздновать его, естественно, в Мертвом море. Для того, чтобы понять концепцию, почему так важно быть мне на Мертвом море, я могу просто кратко сказать, что так как у меня было желание откинуть копытки, лет 13-14, когда появилась моя болезнь, когда я столкнулась с болью, которую не смогла прожить, и мне было проще ее консервировать в себя, и вот произошел псориаз, вот это некое недопонимание, нечувствование безопасности, и я себе придумала вот в голове, как отдельного персонажа, который был кремирован, и его прах был рассеян над Мертвым морем, и в этом как бы парадокс, шутка, что ты мертвый, был кремирован, и попадаешь в Мертвое море, для того, чтобы в неком роде снова возобновить себя и начать жизнь по-новому. Ну, в общем, очень много прелюдий, продолжаем дальше. Собственно, 5 утра, Рим, вокзал Термини, много людей ходит, очень много арабов, ты не знаешь, куда делся твой рюкзак, может, даже взаимодействовало несколько людей, ты все потерял нахуй. У тебя есть телефон, и у тебя есть покрывало, которым ты укрылся. Все остальное нахуй ушло вместе с рюкзаком. Что же там было? Там были твои документы, это твоя жизнь, это твоя возможность, это твой билет, в прямом смысле, для билетов на аэроплане. То есть у тебя нет возможности больше лететь. У тебя были 2 паспорта, украинский и заграничный. Сейчас, кстати, мне говорят в украинском консульстве, что это стоит 250 евро и плюс сотка, чтобы добраться до какого-то города, например, Мадрид, Барселона или Валенсия, чтобы сделать их, собственно. Дальше у тебя было наличные 500 евро и еще около 200 евро на карточке, в которой можно было, рассчитываться, плюс 200 евро на все перелеты самолетом, потому что, чтобы ты понимал, ты начал свое путешествие, и ты только 3-й день с утра, вот и уже обосрался, собственно. И какая еще связь с миром? Также там был потерян Samsung S23 Ult, подарок от мамы, стоимостью 800 евро, где создавались твои дорогие именно твоему сердцу рисунки, которые ты сама отрисовывала часами, днями на твою будущую книгу «Моменте море и мемар» про девочку Тхару и будущих друзей элементов. Как бы дальше вы будете входить в роль гендера, которого вы хотите, окей? Это, если хотите, проэмпатируйте моей ситуации, можете побыть частью меня. Так это все происходило. Собственно, 5 утра Рим, я нахожусь на ЖД вокзале, я сидела, кажется, возле Victoria's Secret, что-то такое, и у меня спиздили просто в течение 2-3 минут мой рюкзак, все пропало, все в тумане, ты не знаешь, что делать, ты белеешь, ты просто на инстинктиве идешь отсматривать, спрашивать людей, вглядываться в толпу, начинаешь идти к полицейским, которые стоят, отсматривать, нормально ли чекают все люди свои билеты, ты говоришь им, они говорят, нет, мы начнем работу только в 8 утра, вам нужно ждать, ты начинаешь звонить своей тете, потому что знаешь, что мамка тебя разъебет нахуй, потому что она, кстати, до твоей поездки говорила, что такое может случиться. Но ты же, конечно же, не слушала, и бананку поэтому и не взяла, и, блядь, кэша бабки тоже взяла. Молодец, вот прям по полной дала отгуляться того чуваку или людям, чувихе, которые нашли это. Собственно, ты теперь без имени, без денег, без плана, и твой 24-й день рождения, блядь, который будет через 2 дня, он ебать как спарашился. Всего лишь за несколько минут.
и ты превращаешься в призрака и в самого смешного анекдота в Риме. И, собственно, у тебя есть только джемпер, футболка, джинсы, мокасины, это все, что как бы осталось, и плюс тебе потом, после того, как полиция, уже все-таки, да, в 8-9 утра меня приняли, я это все объясняла, они такие, типа, пизда, конечно, что с тобой происходит, как ты так смогла, ну, там все читалось, вот эти осуждения меня и показатели того, что вообще у меня было ощущение, что они даже взаимодействуют, но не в этом суть. Рюкзак был украден, мы все написали вот такую жалобу, составили комиссию, чтобы знали, если что, когда-то приду на паспортный стол, чтобы они знали, что я не просто их проебала, а вот на самом деле это все задокументировано. Я вам перечислила, что вы потеряли, чтобы вам стало грустнее, и самое главное, конечно, вы потеряли свою мечту об этой 10-дневной поездке, которую вы сами планировали, это первый ваш был подарок для самой себе в 24 года, сделать поездку незабываемой, но на это третий день утра в Риме все у тебя оборвалось, как и доверие к миру на этот момент. И кульминация 10 лет мечты. Впереди была Иордания, Пиза, Пальма де Майорка. Сейчас впереди только бесконечные часы в полицейском участке, уже типа 12:30, то ли уже даже час дня, и все они тщетные. И спойлер, так тебе и не перезвонят с офиса полицейских итальянских, даже спустя месяцы. Забудь обо всем том, что ты имела и планировала, и начинаешь жить как бы по-новому. Но на данный момент ты стоишь, такой видишь, что окей, час дня, нужно срочно писать в консульство, потому что пятница, и они закрываются на выходные. Я быстро об этом пишу, и мне поздно отвечают. Мне отвечают через полчаса, когда я уже понимаю, что нужно создавать какой-то белый паспорт, он стоит 28 евро, и как бы, да, я смотрю на свой единственный телефон с интернетом и потрепанную зарядку, которую мне дают полицейские с вогнутыми вилками, хорошо, что они вообще как-то подключались, но долго зарядка была, это нужно было 2-3 часа заряжать телефон, но не в этом суть. Собственно, суббота-воскресенье, они не работают, хотя должна была лететь завтра, и документ, который мне нужно выдать, это так называемый белый паспорт, и мне не было известно, потому что они так и не ответили, будет ли это быстро, не зря ли я туда иду. И я, растерянная и потерянная, и также под влиянием тети и мамы, решила все-таки добираться домой, хотя я думала все-таки бежать, наверное, делать этот белый паспорт, поэтому у тебя такие варианты. Тут я затыкаюсь, потому что ты уже понимаешь суть, что я добиралась домой не самым лучшим образом, а теперь у тебя есть возможность сыграть свою игру. Пятница, 13:00, тебе нужно заплатить 28 евро на консульстве, где тебе не гарантируют, что ты получишь точно белый паспорт. Но давай представим, что ты получишь этот белый паспорт. У тебя в руках есть телефон, зарядка и денунция теперь у тебя появилась, если что, типа жопу можешь потереть ею. И этот листочек от полицейской, что ты был оборован. И покрывальце. Если тебе станет вдруг холодно, и тебе нужно укрыться и свернуться калачиком, как кошечка. Вот. Но у тебя есть возможность, типа, продолжить путешествие, потому что этот белый паспорт дает тебе гарантию на 30 дней, что ты можешь летать спокойно. Такой вариант, и ты продолжаешь в своем ритме. Пиза, плюс что там было, вот как бы наслаждайтесь. Там пишется даже сколько дней, что будет. И как бы следующее, что будет. Поэтому да, у тебя вариант немедленно бежать в консульство и вымаливать белый паспорт за 28 евро. Надеюсь, что его успеют выдать к завтрашнему вылету и спокойно полететь в Иорданию налегке и уже хотя бы как-то отпраздновать свой день рождения, несмотря на то, что ты будешь постоянно в одних тех самых одежках все последующие, 7 дней, футболки, джинсы, поврежденная зарядка. И жить и путешествовать полностью на средствах родных, если бы они, конечно, согласились, но если что, ты не беспокойся, у тебя есть еще 5000 гривен, это приблизительно, наверное, 200 евро или что-то такое. Пу-пу-пу, это 102 евро. Ну, в общем, продолжаем, короче. Ну, на 102 евро, в общем, можно покушать, и все билеты у тебя уже будут. Думаю, как-то это возможно, но это, да, уже звучит немного сложнее, так? Ну что, ты готов бороться, мой дорогой герой, за свой пусть и испорченный день рождения, но все же еще существующий? Да, конечно же, ты должен осознать, где ты будешь спать, если у тебя нихуя теперь нет, и особо денег тоже. Ну, есть вариант, что, может, 100 или 200 евро тебе закинет или твоя тетя, или твоя родня, или мама, да? Как-то будет это путешествие. Но на хостелы и на отели у тебя уже как будто возможности нет нормально вкинуться, потому что тебе нужно как-то существовать этих 7 дней, и, естественно, потом еще отдавать эти бабки родным. Какой второй вариант? Это бегство домой, блядь, с запущенным хвостом на где-то 300-400 евро. Путь срочный, возврат в Малагу, где тебя ждет маман с супер охуенным ахуем, презрением, ненавистью, и я же, блядь, говорила словами, да. Необходимо экстренно найти 300-400 евро на дорогу, спасибо маме. Дальше, это, нужно понимать, это путешествие займет у тебя где-то 2 дня из отсутствия авиабилетов. Авиабилетов — это долгие переезды на автобусах по типу Flexbus или поездах. Например, автобус Рим-Барселона — это где-то 20 плюс часов. Барселона-Малага
много 6 часов. Короче, маршрут. Это поезд, это автобус, это паром, например, из Генуа. И дальше уже перебираемся в Испанию. Больше всего в Валенсию, может, в Севилью, да. И дальше как бы добираемся в Малагу. И вот ты в безопасности рядом с мамкой, которая тебя чмырит, а ты как бы выживший, да. И ты готов бросить мечту, чтобы сберечь силы и вскоре вернуться домой. Или как бы похуй. Живем один раз, да пусть уже и трахнут, да. Напоминаю, у тебя скаутский набор в руках, это джинсы, мокасины, разбахуевленный зарядник, твой телефон, у тебя есть там интернет, да, 5000 гривен, то есть 100 с чем-то евро на данный момент точно, и как бы ни еды, ничего вообще, как бы у тебя даже желание не отбилось есть в этот день первый что-либо. Вот, и ты должен осознавать, что накануне, типа, или как бы хвост поджать и бежать домой, или десятилетняя мечта об Иордании, и в одних и тех же джинсах, мокасинах, без денег и паспортов, вот, и возвращение, как бы, блядь, трагично домой. Что же, какие плюсы вы получите, если выберете первый вариант, да? Эта мечта останется быть живой, неважно при каких условиях, да? Миссия будет выполнена. Минусы: полная зависимость от переводов мамы, путешествие в одной одежде, огромный риск, что консульство откажет, типа, на белый паспорт, что не хватит времени, и тогда ты застрянешь на все выходные, потому что билеты даже на трен довольно быстро разбирались. И есть вариант второй, по типу автобус, типа Фликсбас из Барселоны, который едет 20 часов, треном потом тусоваться. Вот у меня была вот какая поездка. С Рома Термини мы добрались в какой-то маленький городок, после этого мы добираемся в Генуа, после Генуа мы добрались в Пизу, точнее я и моя, блядь, травма. После Генуа я попала в Пизу, да, и после Пизы уже, кажется, же взялся Фликсбас, да, и я доехала в Барселону, из Барселоны в Малагу уже взяли трен. Вот такая была у меня путешествушка. И вот второй вариант. Какие плюсы? Быстрее, чем неделя, да, рядом мамка, которая ждет тебя с ахуем, что ты выжил, и какие минусы: огромные финансовые траты, изнурительный долгий переезд и отказаться от мечты, блядь, правда досадно, сука, пиздец как досадно. Хочешь знать мое продолжение, как все проходило в Риме, чтобы знать больше нюансов, почему, как, за что и как более глобально это все проходило у меня и как я выбирала мои поездки с подкреплением всех моих билетиков, я могу устроить. Поэтому переходи по ссылке, оно уже больше всего существует, потому что это просто интерактивчик, понимать, как люди будут взаимодействовать. Напоминаю, у тебя есть два варианта.